Представьте ситуацию. Мать настолько устала от своих детей, что решает избавиться от них навсегда. И ее план убийства настолько чудовищен и абсурден, что повергнет в шок даже самого черствого и равнодушного человека. Эта женщина не просто убила, она сделала так, чтобы обвинили в этом ее 8-летнего сына. Она годами симулировала депрессию, лишь бы детей забирали в детдом. А когда система возвращала их обратно, она придумала финальный выход. И в перерывах между планированием убийства у нее были интимные отношения с семейной собакой. Сегодня вы узнаете историю Лизы Снайдер, дело, в котором реальность превзошла самый мрачный вымысел. Почему дети, панически боявшиеся подвала, оказались повешены именно там? Как 8-летний ребенок с задержкой развития мог бы совершить двойное убийство-самоубийство? И почему в это никто не поверил? Что за фотографии на ее телефоне заставили следователей содрогнуться? И как мать, только что потерявшая 2 детей, умудрилась вести активный аккаунт в социальных сетях? Это не просто хроника злодеяния. Это исследование того, как ложь, манипуляции и патологическая жестокость могут скрываться за маской материнства. Смотрите до конца, обещаю, вас ждет одна из самых отвратительных и трагичных историй, о которых я рассказывал. И обязательно подпишитесь на канал, впереди много интересного и жуткого. Когда женщина устала быть матерью-одиночкой, она использовала свое психическое заболевание, чтобы детей несколько раз забирали от нее. Но когда их продолжали возвращать, она решила, что ей нужен план, чтобы избавиться от них навсегда. Идею, как это сделать, она, скорее всего, взяла у своей собаки, с которой имела неподобающие отношения. Мы рассказывали о многих плохих или откровенно злых родителях на этом канале в прошлом, и для меня это дело стоит в одном ряду с худшими из худших. Эта мать не только совершает нечто поистине ужасное со своими детьми, но и начинает миссию по очернению их имени после случившегося. Но и это еще не все. Она также, ради Ютуба, имела отношения с семейной собакой. Поскольку все это очень сбивает с толку, давайте начнем с самого начала. Лиза Снайдер была матерью-одиночкой, жившей в Олбани Тауншип, примерно в 60 милях к северо-западу от Филадельфии в Пенсильвании. У Лизы было 3 детей: 17-летний Оуэн, 8-летний мальчик по имени Коннор и 4-летняя девочка по имени Бринли. Они жили вместе с семейной собакой. Со стороны казалось, что это относительно нормальная семья. Мало кто знал, что Лиза действительно устала быть матерью. Хотя она всегда утверждала, что у нее депрессия, неизвестно, правда ли это, или ей был поставлен такой диагноз. Казалось, что она вспоминала об этом только тогда, когда хотела отдохнуть от детей, или в некоторых случаях, когда хотела избавиться от них совсем. Сообщается, что все дети Лизы были изъяты из-под ее опеки в июле 2014 года. Хотя точно неизвестно, почему именно их забрали у нее в то время, из последующих событий можно сделать вывод, что она, вероятно, делала какие-то заявления о своем психическом здоровье. Примерно через год детей вернули к ней. Учитывая, что их отец не участвовал в их жизни, других вариантов, кроме приемной семьи, было немного. Служба опеки продолжала участвовать в их жизни около полугода, прежде чем жизнь более или менее вернулась в норму. Лиза была безработной и оставалась такой. Уход за 3 детьми постепенно начал ее раздражать. У одного из ее сыновей, Коннора, также были особые потребности. Он получал трудотерапию по нескольким причинам. Во-первых, у него были навыки моторного планирования ниже среднего. У него также была плохая зрительно-моторная координация и ловкость, а также проблемы с восприятием зрения.
Из-за привычки Лизы покупать детям только фастфуд, в 8 лет он весил 151 фунт. Через несколько лет после возвращения детей Лиза начала жаловаться, что борется с тяжелой депрессией. И у нее даже возникали мысли о самоубийстве. После этого ее дети снова были изъяты из-под ее опеки в 2019 году. Однако на этот раз они не отсутствовали так долго, всего около полугода. Местная 27-летняя женщина по имени Меган знала Лизу последние 15 лет, хотя и не назвала бы ее близкой подругой. Ее брат раньше встречался с Лизой. В то время, по словам Меган, Лиза положительно влияла на жизнь ее брата. Она всегда поощряла его оставаться трезвым и помогала найти его, когда казалось, что у него проблемы. В прошлом Лиза доверилась Меган, сказав, что она боролась с депрессией и тревогой, отметив, что принимает Ксанакс. Она прямо сказала Меган, что ненавидит постоянно находиться дома и ненавидит быть матерью-одиночкой. Она сказала, что у нее проблемы с тем, чтобы встать с постели, и она больше совсем не заботится о своих детях. В какой-то момент 2019 года Лиза начала встречаться с другим мужчиной. Или, по крайней мере, регулярно занималась с ним сексом. Разговаривая с этим мужчиной, она призналась в чем-то поистине тревожном. У нее были сексуальные отношения с семейной собакой, питбуль-хаски, по кличке Бумер. Это была не просто ролевая игра. Она подтвердила это фотографиями. Она писала этому мужчине, которого называла «папочка», ранним утром о том, что делала. 3 сентября 2019 года она отправила мужчине несколько фотографий своей собаки, лижущей ее. Она сказала ему: «И я постараюсь немного смягчить язык. Он лижет мою промежность, папочка. Он дергается каждый раз, когда срабатывает вспышка. Он хорошо справлялся, пока не начал кусать мою Либи. И это не ошибка с моей стороны». Она действительно сказала «Либия». Она также кратко говорила о проблемах с детьми. Хотя она не сказала, что это за проблемы. Она написала: «Извини, проблемы с детьми. Серьезные проблемы с детьми». Лиза начала разрабатывать план, как избавиться от своих детей. На этот раз она не собиралась использовать для этого службу опеки. Она хотела избавиться от них навсегда, по крайней мере от 2 младших, за которыми было труднее всего ухаживать. У нее был, как она думала, идеальный план избавиться от них так, чтобы никто не заподозрил ее. Сделать так, чтобы казалось, будто 8-летний мальчик покончил с собой и с жизнью своей сестры. Хотя самоубийство 8-летнего не неслыханное дело, оно невероятно редко. Добавление убийства перед этим делает случай чрезвычайно редким. Тем не менее, Лиза считала, что этот план будет лучшим решением, и начала закладывать основу. Она чувствовала, что для того, чтобы история была убедительной, ей нужно дать понять окружающим, что Коннор переживает очень трудный период в жизни. Она написала Меган 16 числа, сказав, что его травили в школе, и он выражал мысли о том, чтобы покончить со всем. Для Меган это было очень странно. Она как раз забирала Коннора в тот день, всего за несколько часов до этого сообщения. Она сказала, что когда она приехала в школу, он сидел с группой друзей, разговаривал и даже смеялся. Он сел в машину с широкой улыбкой и поехал домой, как в любой другой день. Он даже не упомянул и не намекнул Меган, что что-то не так, а 8-летний ребенок не настолько хорош в том, чтобы надевать маску и скрывать такие вещи. Зная все это, Меган с большим трудом верила истории Лизы. Лиза также начала писать папочке об этих проблемах. Днем позже, 17 числа, она написала ему: «Дела плохи, проблемы с травлей, и он говорит мне, что хочет умереть. Ему 8. Похудел на 25 фунтов за первые 3 недели в школе. Разбивает мне сердце. Хочется плакать». Однако всего через 3 часа ее настроение резко изменилось, когда ей захотелось интима,
и она написала ему: «О, папочка, только что сделала для тебя хорошие фотки». В тот же день Лиза совершила одну из самых распространенных ошибок, характерных для современных преступников. Она обратилась к Google, чтобы найти способы убить кого-либо. Более того, она искала методы, которые люди обычно используют для самоубийства. Кажется, ее первой идеей было использовать машину. Ее первый поисковый запрос: угарный газ в машине. Сколько нужно, чтобы умереть? Кажется, Лиза понятия не имела, что ребенок не имел бы ни малейшего понятия, как осуществить такой метод. И это в самом маловероятном случае, если они вообще слышали о чем-то подобном. Даже размышляя о чем-то подобном, Лиза не могла придерживаться одного метода разврата. Все это время она продолжала заниматься сексом с семейной собакой. На следующий день она снова писала папочке, на этот раз отправив ему обнаженное фото себя в полном БДСМ-наряде, за которым последовала еще одна фотография собаки, лижущей ее. Затем она отправила еще одно фото, на котором держала в руке мужской половой орган собаки. Она написала ему: «Он на самом деле сам на это пошел в этот раз. Лежал на моей кровати в нижнем белье и начал лизать. Так что я пошла на это». Через несколько дней после этого, пытаясь выяснить, как стать лучше как преступник, Лиза начала исследовать, чего не следует делать. Она начала смотреть много серий телешоу под названием «Я почти сорвался», ища, какие серии сериала были лучшими. Это был документальный сериал на Discovery о преступниках, которые, почти избежали наказания за свои преступления, прежде чем их поймали. 22 сентября Лиза передумала насчет метода, который она будет использовать для убийства своих детей. Теперь ее больше интересовала идея повешения. Она начала исследовать, как люди обычно это делают и что делает такие попытки успешными или нет. Все еще не будучи уверенной, она продолжала исследовать угарный газ, гугля, производят ли его гибридные автомобили. Кажется, к концу поисков в тот день она остановилась на повешении. Она зашла в интернет и купила поводок для собаки, доставив его в ближайший пункт выдачи. Лиза знала, что ее дети боялись подвала в их доме, поэтому она приказала двоим младшим пойти поиграть туда. Неизвестно, зачем именно она это сделала, но, возможно, пыталась сделать так, чтобы им было комфортнее там находиться. В ее сознании она решила, что это будет место, где она убьет их. На следующий день в 9:30 утра Лиза отправилась в пункт выдачи и забрала поводок. Она принесла его домой и начала претворять в жизнь свой план. Лиза заманила Конора и Бринли в подвал. Именно там она осуществила свой план и убила их обоих. До сих пор совершенно не ясно, как именно она это сделала. Возможно, она каким-то образом обманула детей, заставив их повеситься, или просто повесила их сама. Известно, что Лиза позвонила в 911 в 4:30 дня, рассказав полиции, как она нашла двоих повешенными в подвале. Она сказала полиции, что Конора травили в школе, и что он, скорее всего, был агрессором, заставив свою сестру тоже повеситься. Прошло около 10 минут, прежде чем полиция и скорая прибыли на место. Там они увидели ужас своими глазами. Увидев детей, висящих на деревянной балке в подвале с опрокинутыми у их ног кухонными стульями, полиция описала это так. Жертвы были обнаружены висящими на расстоянии 3 фута друг от друга на одном проволочном поводке для собак с виниловым покрытием и концами, соединенными поворотными карабинами. Проволока была обмотана вокруг основной опорной балки подвала, и каждый конец проволоки был обмотан вокруг шеи жертвы. Лиза сказала полиции, что она выходила из подвала на несколько минут, чтобы убрать белье и поиграть со своей собакой.
Когда она вернулась вскоре после этого, она сказала, что нашла детей в таком состоянии. Именно тогда полиция сделала открытие. Дети на самом деле были еще живы. Хотя у них была полная остановка сердца, парамедикам удалось реанимировать их. Обоих детей вертолетом доставили в больницу Лихай-Вэлли, Сидар-Крест. По прибытии в больницу они оба были помещены в реанимацию и сразу же подключены к системам жизнеобеспечения. Когда полиция начала расследование, они сочли обстоятельства на месте происшествия, мягко говоря, очень подозрительными. Они не верили, что пара детей могла бы спланировать и осуществить что-то подобное, особенно за такое короткое время. Учитывая их возраст, это было почти немыслимо. Полиция штата Пенсильвания, патрульное подразделение Гамбурга, быстро получила ордер на обыск дома в тот же день. Они сразу же изъяли несколько предметов. Одним из них, конечно же, был поводок для собаки. Они также забрали мобильный телефон Лизы, 2 iPad и ее ноутбук. Одну вещь они не смогли найти – Samsung Galaxy Note, который Лиза использовала для заказа поводка. Лиза объяснила им, что как неудобно, она потеряла его в тот день. Детективы отвезли Лизу в участок для допроса. Она рассказала им то, что уже рассказывала нескольким людям ранее. Коннор говорил ей, что его травят в школе и что он больше не хочет жить. Она сказала, что его травили уже некоторое время, как из-за веса, так и из-за физических проблем. Она сказала, что он ненавидел ходить в школу, и поэтому он всегда злился, пытаясь убедить копов, что он был способен выместить это на своей сестре. Она сказала им: «На прошлой неделе мы немного поговорили по душам». И я сказала ему: «Милый, если ты когда-нибудь почувствуешь, что хочешь причинить себе вред, пожалуйста, приди ко мне». Он действительно сказал мне, когда мы разговаривали: «Я бы уже убил себя, но мне страшно идти одному». Она продолжила, рассказывая полиции, что Коннор пришел домой в тот день, но не смог воспользоваться ноутбуком, потому что потерял зарядное устройство. Она сказала, что он тогда решил спуститься вниз и построить крепость, сказав: «Он любит строить крепости. Это его фишка». Она сказала, что он затем попросил разрешения взять 2 кухонных стула вниз для своей крепости, добавив, что она дала разрешение при условии, что он потом отнесет их обратно наверх. Детективы спросили ее, разрешила ли она ему взять что-нибудь еще вниз. Она сказала «да». Он спросил, может ли он использовать поводок для собаки, который лежал на столе. «Я только что купила его сегодня». Пытаясь изобразить, будто Коннор тщательно все это спланировал, она добавила, что он приносил каждый предмет вниз, аккуратно клал его и шел на кухню за еще одним напитком. Она сказала, что все это заняло около 10 минут. Затем она сказала, что сложила белье и вывела собаку на улицу, пока курила сигарету. Она сказала, что все это заняло около 10 минут. Затем она сказала, что вернулась внутрь и спустилась вниз, чтобы спросить детей, хотят ли они на ужин замороженную пиццу или шеф Боярди. Она сказала, что именно тогда она наткнулась на зловещую сцену. Она добавила, что пыталась поднять свою дочь, которая весила всего около 40 фунтов, но просто не смогла этого сделать. Затем она перешла к Коннору, с которым у нее было еще меньше успеха в попытке поднять его. Она сказала, что всякий раз, когда ее тревога обостряется, она начинает сильно потеть, и это помешало ей расстегнуть застежку на поводке. Не в силах ничего сделать, она поднялась наверх и позвонила в 911. Детективы ей совсем не поверили. Чтобы получить дополнительные мнения, они вызвали для допроса еще нескольких человек. На следующий день они вызвали Меган, подругу Лизы, а также ее старшего сына Оуэна и нескольких человек из школы. Все они согласились,
что Коннор никогда не выражал таких мрачных мыслей в разговорах с ними. Другой факт, с которым все согласились, заключался в том, что оба ребенка боялись подвала и всегда отказывались туда спускаться. Одним из свидетелей, которых они пригласили, была трудотерапевт, работавшая в школьном округе Коннора. Она сказала, что работала с Коннором около года до этого происшествия. Она описала полиции все физические проблемы Коннора, сказав, что ему было бы очень трудно, если не невозможно, осуществить такой план. Ей показали фотографию поводка для собаки, который использовался при нападении, и объяснили, как он был закреплен. Терапевт сказала, что, по ее мнению, Коннору было бы чрезвычайно сложно это сделать, сказав, что на любое действие руками у него уходило как минимум вдвое больше времени, чем у среднего ребенка его возраста. Ее спросили более конкретно о том, как Коннор обращался с такими вещами, как веревки или шнурки. Она сказала, что Коннор никогда не мог правильно завязать что-либо подобное, добавив, что одна сторона веревки всегда была длиннее другой, и что он не мог найти середину. Увидев, что поводок был идеально завязан посередине балки, она сказала, что он не мог этого сделать. Старшего сына Оуэна также допрашивали. Он сказал, что в то время жил в доме, но его не было, когда все это произошло. Он сказал, что было бы очень необычно, чтобы другие двое детей играли в подвале, учитывая, как сильно они его ненавидели. Он мог вспомнить только один раз, когда они когда-либо спускались туда поиграть в прошлом. Он сказал, что Коннор любил строить крепости из стульев и подушек, но делал это только в гостиной. Затем его спросили, знает ли он, подвергался ли Коннор когда-либо травле. Он сказал, что если и подвергался, то никогда об этом не упоминал. Лиза начала писать Меган, изображая скорбящую мать. Она сказала ей: «Обновление. Сейчас все выглядит не очень хорошо. У них отек мозга, но как только отек спадет, они сделают сканирование мозга, чтобы проверить активность». Они сказали: «Надеюсь, завтра или в четверг они смогут это сделать. Сама доктор сказала нам готовиться к худшему. А если врач так говорит, понимаешь, это довольно плохо. И в этот момент мне придется принять самое трудное решение в своей жизни». Меган выразила соболезнование, на что Лиза ответила: «Не могу больше плакать. Я полностью онемела. Мою жизнь разорвали в клочья, и она никогда не станет лучше. Но я также должна оставаться сильной ради имя, вероятно, Оуэна. И чудеса случаются каждый день. Ты никогда не знаешь. Но я также не глупа и не собираюсь питать ложных надежд». Лиза знала, что у нее будут неприятности, если дети проснутся и расскажут полиции, что на самом деле произошло. Вполне вероятно, что Лиза на самом деле молилась об обратном, о том, чтобы дети не выжили после травм. 26 числа она снова писала Меган. На этот раз с еще худшими новостями. Произошло самое страшное. Она сказала: «Обновление. Они не выживут. Врачи отключат аппараты завтра или в пятницу. Им нужно провести еще несколько тестов просто для расследования. После этого мои малыши отправятся на небеса, чтобы жить с Иисусом». Как и сказала Лиза, дети не собирались просыпаться. Обоих детей в больнице признали безнадежными. Они больше никогда не смогут жить без аппаратов жизнеобеспечения. В связи с этим было решено отключить их от систем и позволить им уйти. 26 сентября они оба скончались. Несколько дней спустя, после вскрытия, было установлено, что причиной их смерти было повешение, и было указано, что это, вероятно, убийство. Лиза продолжала заявлять, что она невиновна как полиции, так и в социальных сетях. Она даже создала страницу в Facebook в память о своих детях, где делилась их фотографиями и историями из их жизни.
На этой странице она написала: «С каждым днем становится все тяжелее. Я так по вам скучаю. Я просто хочу обнять вас и поцеловать. Я только и делаю, что плачу. Я люблю вас обоих всем сердцем. Я просто хочу, чтобы вы вернулись». Страница быстро выросла до около 1500 участников и содержала несколько десятков фотографий детей. Поскольку большинство широкой публики не подозревало о том, что произошло, казалось, что комментарии на странице были единодушно в поддержку Лизы, предлагая только соболезнования и поддержку. Однако это была лишь иллюзия. За кулисами Лиза постоянно модерировала страницу, удаляя любые комментарии, выражавшие сомнения в том, что это сделал Коннор, или в ее возможной причастности. Она хотела создать идеальную страницу, демонстрирующую только всеобщую поддержку ее как идеальной матери. Она начала вручную утверждать участников страницы и заставлять их проходить контрольный список правил, прежде чем публиковать сообщение. Примерно в это время Лиза обратилась к Меган с небольшой просьбой. Она спросила, может ли та забрать ее собаку, однако она также хотела получить за собаку деньги, что она назвала платой за новое жилье, и добавила, что включит его игрушки, клетку и корм, почти как будто делает коммерческое предложение. Она сказала, «Меня никогда нет дома, и ему несправедливо все время сидеть в клетке. Он бесплатен, если ты возьмешь его». Как бы Лиза ни пыталась контролировать повествование о себе в интернете, она не могла сделать многого, чтобы развеять сомнения людей. Не было никакого количества искусственной позитивности, которое могло бы убедить публику, даже некоторых членов собственной семьи Лизы, в том, что это сделал Коннор. Он не только никогда не казался ничем, кроме счастливого, но и физически не смог бы этого сделать, даже если бы захотел. Возмущенная тем, что ее друзья и семья не верят ей, Лиза начала нести в текстовых сообщениях о своих чувствах. Она сказала, что ее разбито сердце от того, что полиция вообще захотела расследовать ее дело, и добавила, что ее друзья и семья распространяли то, что она назвала откровенной ложью, и запятнали ее доброе имя. Она написала, «Они увидят, что я невиновна, когда все будет сказано и сделано. Я даже не могу представить, как они могут думать, что я когда-либо причинила бы вред своим милым детям. Правда выйдет наружу, когда расследование закончится, и моя задница не окажется в тюрьме». Однако Лиза ошиблась в этом. Полиция приехала арестовать ее 2 декабря, примерно через 2,5 месяца после смерти детей. Ей было предъявлено обвинение в 2 пунктах убийства 1-й степени, 1 пункте создания угрозы для благополучия детей и 2 пунктах убийства 3-й степени. Полиция также узнала о ее похождениях с собакой. За это ей также были предъявлены обвинения в сексуальных сношениях с животным и жестоком обращении с животными. Наконец, она получила еще одно обвинение в подделке или фальсификации вещественных доказательств, вероятно, за избавление от Samsung Galaxy Note до того, как полиция смогла его найти. Полиция попыталась найти собаку Лизы, чтобы убедиться, что с ней все в порядке, но выяснилось, что она больше не живет с ней. Им удалось подтвердить, что собака была отдана семье в Западной Вирджинии, где, по крайней мере, она жила в стабильном доме с семьей, которая о ней заботилась. Учитывая обвинение в убийстве 1-й степени, Лиза не имела права на залог. После этого ей предстояло гнить в тюрьме, пока она ожидала своей судьбы. В том же месяце должен был начаться суд над Лизой. Со всеми предъявленными ей обвинениями ей грозило серьезное наказание, возможно, даже смертная казнь. Прокуроры заявили о своей точке зрения, что Лиза сама убила 2 детей и инсценировала место происшествия,
чтобы это выглядело как убийство-самоубийство. Лиза категорически отвергла обвинения. Они также заявили, для всех наблюдающих, что у нее были отношения с семейной собакой, и что существует множество фотографий, подтверждающих это. Даже при наличии фотографий Лиза отрицала и это. Лизе был предоставлен государственный защитник, который начал работать над защитой по невменяемости. Даже для него было очевидно, что Лиза совершила убийство, оставив ему очень мало других вариантов. Защита подала ходатайство с несколькими просьбами. Во-первых, он хотел изменить место проведения суда, заявив, что все местное освещение в СМИ повлияет на исход. Во-вторых, он хотел совершенно отдельного суда по обвинениям, связанным с любовью к собаке, сказав, что что-то подобное определенно, по его словам, воспламенит страсти и несправедливо предубедит присяжных. Лиза продолжала заявлять, что не убивала своих детей, одновременно добиваясь защиты по невменяемости. Оба заявления противоречили друг другу, поскольку она утверждала, что не убивала детей, но также убила их, будучи невменяемой. Тем не менее, она действовала таким образом, заявляя о своей невиновности и лишь говоря суду: «Я могла бы сделать так много всего по-другому». В течение предварительного слушания были вызваны несколько человек для дачи показаний. Некоторые из них были парамедиками, находившимися на месте происшествия в тот день. Некоторые были медсестрами в больнице, а другие – друзьями и семьей Лизы. Одна подруга по имени Джессика сказала, что Лиза писала ей, пока шло расследование. Она сказала, что Лиза говорила ей, что полиция несколько раз приходила к ней домой в поисках потерянного телефона. Она сказала, что беспокоилась о некоторых поисковых запросах в интернете, которые она делала с учетной записи Коннора, где призналась, что гуглила, как убить человека, не объясняя почему. Она также сказала, что раздумывала о том, чтобы лечь в психиатрическую клинику, вероятно, понимая даже за несколько месяцев до этого, что защита по невменяемости может быть ее единственной защитой в конечном итоге. Она также сказала, что если ее арестуют, она внесет залог и затем покончит с собой. К счастью, ей не предложили залог. Джессика закончила тем, что сказала, что больше не считает Лизу подругой. На скамью подсудимых были вызваны несколько других свидетелей, чтобы дать показания о личности Коннора. Все они согласились, что Коннора не травили, у него было много друзей, и ему нравилось ходить в школу. Суд оказался долгим. Он не закончился в том году, ни в следующем, ни даже в следующем за ним. Лиза снова появилась в суде в марте 2022 года, почти через 4 года после совершения убийств. Во время этого появления ее адвокаты настаивали на исключении некоторых доказательств из процесса. Они не хотели, чтобы в суде были заслушаны записи ее показаний полиции, заявив, что они были сделаны до того, как ей были разъяснены ее права. Вероятно, это потому, что Лиза была явно вменяема на этих записях, лгала и придумывала продуманную историю о произошедшем. Они также хотели исключить как можно больше ее поисковых запросов в Google, заявив, что некоторые из них были непристойными и несправедливо исказили бы общественное восприятие ее личности. Этот спор лишь затянул суд еще больше. Все это время Лиза сидела в тюрьме. Перенесемся в ноябрь 2023 года, более чем год спустя. Лиза и ее защита составили соглашение о признании вины, чтобы представить его судье. Лиза хотела заявить о согласии с фактами обвинения, не признавая вины, но и не заявляя о невиновности, а вместо этого использовать защиту по невменяемости по 2 пунктам обвинения в убийстве 3-й степени. Судья быстро отклонил это предложение, заявив, что это не в интересах настоящего правосудия.
Адвокат Лизы снова настаивал, говоря, что у нее был хронический анамнез серьезных психических расстройств, утверждая, что на момент преступления у нее была тяжелая депрессия, пограничное расстройство личности, диссоциативное расстройство и многие другие заболевания. Тем не менее, им это не удалось. Это слушание на самом деле длилось всего несколько минут. После этого Лиза была готова к полноценному суду, без каких-либо сделок или защиты по невменяемости. Окружной прокурор заявил: «Мы не оспариваем тот факт, что она психически больна и соответствует порогу, установленному законом, что она психически больна, но также сказал, что они будут действовать в обычном порядке, независимо от этого». Защита Лизы не сделала никаких комментариев, ни за, ни против. Прокуроры объявили, что действительно будут добиваться смертной казни. Затем наступил сентябрь 2024 года. Прошло уже около 5 лет с момента убийств. Суд над Лизой продолжался. Именно теперь ее старший сын Оуэн, которому сейчас 22 года, наконец-то должен был дать показания против нее. Пока Лиза рыдала на своем месте, он сказал: «Я просто не считаю ее больше своей матерью». Оуэн полностью отверг утверждение о том, что Конор был в депрессии или что он убил их младшую сестру. Он сказал, что он был счастливым, жизнерадостным ребенком. Он всегда хотел чем-то заниматься, он всегда играл со своей младшей сестрой. Защита Лизы, теперь полностью исчерпавшая все возможности, стремилась добиться полного прекращения дела. Они добивались полного оправдания, заявляя, что все дело построено не более чем на предположениях и догадках. Лиза предпочла, чтобы дело слушал судья Тереза Джонсон единолично, вместо присяжных. Затем все доказательства были представлены судье. Сообщения, звонок 911, допросы и показания свидетелей. Даже кухонные стулья, использованные при нападении, были принесены, чтобы показать судье. Лиза оставалась бесстрастной на протяжении всего этого. За исключением того момента, когда Оуэн выступил против нее, ее защита продолжала настаивать перед судьей на том, что Лиза не убивала своих детей. И даже если убила, она была клинически невменяема и заслуживала места в психиатрической больнице, а не в тюрьме. План Лизы не сработал, так как судье потребовалось всего около 1 часа, чтобы все обдумать и вынести обвинительный приговор. Учитывая, что в Пенсильвании никто не был казнен с 1999 года, смертный приговор становился все менее вероятным с течением времени. Однако, учитывая ее обвинение, ей по-прежнему грозило как минимум пожизненное заключение. Вынесение приговора было назначено на 17 октября 2024 года. День, наконец, настал. После всех этих лет Лиза наконец-то должна была узнать свою судьбу. Сидя перед судьей, ей был оглашен приговор. Она была приговорена к 2 пожизненным срокам тюремного заключения без права условно-досрочного освобождения. Ей также был вынесен приговор еще на 8,5 и от 12 до 17 лет по другим предъявленным ей обвинениям. Судья назвала это преступление самым жестоким делом об убийстве, которое она когда-либо рассматривала, заявив, что Лиза ни разу не проявила и намека на раскаяние. Оуэн посмотрел на свою мать перед вынесением приговора. Он сказал, что она чудовище, сожалея о том, что его 2 младших брата и сестра никогда не станут тетей и дядей для его новорожденного сына, и что он никогда не увидит, какими людьми они могли бы стать. Его собственная мать лишила их этого. Затем Лиза была отправлена в тюрьму, где она останется до конца своей жизни. Она потерпела неудачу во всех своих планах: убийстве, сокрытии, кампании в социальных сетях, защите по невменяемости, оправдании и надеждах на то, что судья отнесется к ней более благосклонно, чем присяжные. Она может умереть в тюрьме,
но то, что она сделала, никогда не будет исправлено. Еще раз спасибо, что посмотрели мое видео. Я знаю, что это, наверное, было трудно пережить. Если хотите, ставьте лайк к видео. Это очень помогает мне с алгоритмами. И подписывайтесь, если хотите видеть больше подобного контента.